Всем привет, уважаемые друзья, товарищи, подписчики, зрители моего канала. Выбрался покопать за металлом. Вот такое вот местечко, как вы можете видеть. Там вон бугор какой-то, в той стороне. И вроде как металл. Мелкий рядом проходит дорога. Асфальтированная. Чем она примечательна? Эта дорога на старых картах есть. А рядом с дорогой съезд. Я сюда съехал. Думаю, посмотрю, что здесь есть. В этом месте, когда здесь еще не было асфальтированной дороги, была обычная такая грунтовая дорога. Самое проблемное место было это вот въезд в этот лес. Я как помню, еще маленьким был, за ягодами сюда брали меня с собой. Я так помню, очень такая разбитая дорога. Там, наверное, 3 или 4 таких в этом месте дороги объезжали все этот участок. Возможно, ломали здесь и какие-то детали выбрасывали поломанные. Чем еще это место примечательным? Вот так в той стороне, в правой, отец рассказывал, он еще был маленьким, и в той стороне, наверное, самая первая добыча в нашем районе началась торфа. Именно вот в этом месте. Ну, тогда, конечно, леса не было, было поле. Там начали, это первое место, где начали добычу торфа. Еще скорее всего, что это, ну, возможно, до войны. Потому что был маленьким, я говорю, что вот он помнит, что вот в этом месте был торфоразработан такой карьер. Ну и все, я здесь шел, там пару мелочевок кое-каких выкопал, таких незначительных, и такой сигнальчик здесь поступил. И вот такая штука. Я так ее уже обкопал здесь сначала. Так предполагаю, что это жесткая сцепка. Он так не шевелится и уходит, видно, вглубь туда. Где-то вон, наверное, в этот бугор. Сколько они? 2,5 метра, 3. Я думаю, больше она не будет. Начнем копать и посмотрим вместе с вами, что из этого получится. Прикопал ямку, где лежала эта штука. Такая вот замечательная вещь. Я думаю, где-то около 40-45 килограмм, судя по весу. Отличная находочка. Отлично. Продолжаем исследовать эти насыпи в кустах. Может, еще что попадет интересного. Очередной сигнал. Не вот из такой вот ямки. Послышался хороший сигнальчик, судя по звуку. Железка довольно-таки плотная. Сейчас выкопаем и посмотрим, что это такое. Вот такую вот яму пришлось раскопать.
И это оказался автомобильный диск. Пока не поддается, сейчас еще буду обкапывать по кругу и будем его отсюда поднимать. Принес то прицепное, сцепку эту. Что руками вообще обкопал, вроде бы и появился. Ничего не держит его. Сейчас буду рычагом пробовать вырывать. Все, победил этот диск. Вот такой он. Еще яму закапать. И ямище получилось. Ого. Такая для стрельбы из окопа, сидя на корточках. Так, все заносит в машину. И продолжаем наши поиски. Спустился сюда в низинку. Ну, видно, где-то здесь добывали, потому что там высоко, а здесь где-то перепад 1,5 метра. И вот так нужно будет эту всю часть леса исследовать. Там на мусорочке кое-какой там железки некоторые попались. И вот такая вот кусок трубы. Все, продолжаем поиски. Вот это из этой ямки попалась вот такая вот половинка. Как их называют, противовес. Он в сборе. Тут еще тоже такая вторая часть. Он 36 килограмм весит. Там, где трубу нашел, тоже такая чуть побольше, тоже сломанная. Все, выносим к дороге. Да. Чем в лесу неудобно копать, то что далеко приходится выносить железо. Ну ничего, мы справимся с этими трудностями. Заносим и продолжаем наши поиски. Продолжаю свои поиски металла в этом лесу. Там попался плуг, пару железок и 2 детали от стола, от школьного, металлические, вон они лежат. И выкопал голову девушки, точнее куклы. О, видите, какая была симпатичная. Все, что осталось. Голова, туловище и 2 ноги. Походу была вот такая вот маленькая селедочница, я ее шахнул. Без надписи. Это СССР, скорее всего. И вот такая вот чашечка. Чудом я не шибанул. Конечно, многие могут сказать, что ничего обычного, просто стеклянная. Ну, те, кто копает, как бы любая находка, она уже находка и не может не радовать. Все, забираем металл, чашечку выносим на дорогу и копаем дальше. Очередная приятная металлическая находка. Это вот такой вот деталь противовеса, как я их называю. Может, конечно, ошибаюсь, если кто-то знает,
напишите в комментариях. Я буду очень благодарен. Все, выкапываем ее. И вперед дальше на поиски. На улице сегодня 27 градусов. Даже не верится. Сентябрь и 27 градусов. На небе ни одного облачка. Небо синее, голубое. Жарковато. Ну, к выходным обещают похолодание, уже до 13, до 15 и дожди. Так что выкапываем. Вот такая кучка металла получилась из этого места. Проволока, уголочки. Вот такая самая достойная вещичка. Какая-то прикольная подставка, что ли, чего-то. В общем, как-то так. Грузим машину и идем дальше искать. Ну вот и подошел мой сегодняшний коп к своему концу. Фу, жарко. Пускай немного похолодает. Мы в этот лес обязательно приеду сюда. Только пусть немножко похолодает, очень жарко. Копал я 3 часа, где-то приблизительно. И вот такой вот получился результат. Я так прикинул. Я думаю, килограмм здесь 180-200 должно быть. Эти вот детали нормально потянули диск. Та труба. Очень неплохо. Для 3 часов копа 200 килограмм это нормально. Все, всем, кому понравилось мое видео, подписывайтесь на мой канал в поисках монет и металла. А я вам желаю счастья, здоровья, успеха во всем. Все, всем удачи, всем пока.